привет! Мы продолжаем строительство нашего камина, и еще для меня очень радостная новость. Мы вместе с вами преодолели число в 1000 и подписчиков. Это для меня очень большая радость. Я долго этого ждал, и наконец-то и вчера 1000-й и подписчик и подписался. Тебе и привет всем и ребятам, и спасибо, что вы меня и поддерживаете. Вот. Ну, а мы продолжаем дальше. Продолжаем строительство нашего камина. Что мы сделали? Вот. Мы сделали такую с уголков и железную корзину. Здесь уголок и пятерка, а здесь 32. Мы обварили, сделали такую площадку. Здесь у нас будет класс так вот и кирпич, в нем прорезали мы пазы. Для чего это мы сделали? Чтобы отделить внутренний контур от наружного. И здесь у нас станет сама труба. Она где-то и поднимется на сантиметров 70-80. Еще и поставим здесь шиперную и заслонку, чтобы когда уже сам камин и горит, чтобы не вылетало все тепло и в трубу, а уже и держалось в шамотном и ядре и постепенно отдавало все тепло в помещение. Также утеплили его остатками материала. Это базальт, каменная вата. Вот. Также проложили здесь базальтовый и фольгированный картон. Вот. Если кто-то будет и смотреть, строго не судите, я не профессиональный сварщик. Вот. Но главное, чтобы оно все и держалось, и это главное. Ну все, ребят, мы продолжаем дальше. Оставайтесь с нами, дальше будет интересно. Сейчас нам и предстоит и очень сложная задача добраться до верха трубы, также и доложить и 5 или 6 рядов кирпича, прорезать и в этом колпаке отверстие и вставить гильзу. Попробуем и добраться с помощью этих лесов, и сейчас мы их и поставим, сделаем перекидные и помостья и из дерева. Сделаем также и площадку, и будем снимать колпак и доложить саму трубу. Крыша сделана из натуральной и черепицы. Здесь и придется и очень аккуратно нам и поработать. И сейчас и вместе и с вами проверим и надежность этой черепицы. Эдик, идем. Вот и эта черепица, она керамическая, польская. Вот мы и с заказчиком проверяли вот эту и черепицу. Сам заказчик где-то весит около 105 килограмм, и она его выдержала. Но когда он пару раз и прыгнул, она лопнула. Вот. Такая она и получается на срезе. Это не цементная и песчаная и черепица, вот, а именно керамика. И сейчас мы с Эдиком станем. Вот. Я сейчас аккуратно стану, и Эдик станет. Вот. У нас две ноги тут и стоит. Вот как видите сами, у нас где-то получается вес 120 килограмм общий. Вот она выдержала. Вот. И сейчас мы на нее будем класть пенополиэстерол 2, а сверху дерево, чтобы увеличить площадь и опоры. Вот. Так как крыша очень дорогая и работать на ней нужно аккуратно. Ну что, ребят, поехали, строим и леса. Ребята, мы уже сделали и леса. Это получается мы поставили 4 секции. И
каждая секция по 2 метра. И получается, в общем, 8 метров. И те самые где-то и площадку поставили на 7,5 метров. Сделали ее облегченную, потому что вес тяжелый вот этой самой площадки. И чтобы сильно не давило на крышу, мы сделали так. Сейчас уже Эдик готовит кирпич. Кирпич этот Робин. Вот. Немецкий кирпич. Будем его вкладывать. Вот такой он и в фактуры. Красивый, крепкий кирпич. Вот. Сейчас вместе с вами и поднимемся и посмотрим с высоты птичьего полета, как все выглядит. Вот так все, ребята, выглядит. Сверху сильный ветер. Такая у нас получилась площадка, как рельсовые шпалы. Вот. И положили так. Вот видите сами, какой уровень здесь. Вот. Получается, сам колпак вровень и с коньком. Вот. И мы где-то рядов 1, 2, 3, 4, 5 и поднимем, чтобы он уже был выше и конька. И плюс еще у нас будет здесь гильза на сантиметров 15-10. Сейчас мы и открутим вот эти и болты, которыми крепится сам колпак. Вот. И уже будем класть кладку. Высота очень и большая. Ветер сильный поднялся. И может будет дождь. Вот. И с площадкой до часиков и 8 вечера мы поработаем. Справимся, что и мы сделаем. Оставайтесь с нами. Всем привет! Работаем. Я думаю, что за сегодня справимся. Положили 1, 2, 3, 4, 5 рядов и еще один сверху. Вот. Чтобы уже тяга была. Тяга, чтобы хорошая была. 6 рядов мы ложим здесь. Вот машина стоит. Печи, камины, барбекю. www. Печное дело.бай. Время близится уже к 8 часам вечера. Вот мы еще доложим один ряд, 6-й ряд. Вот. Эдик решил взяться тоже за мой стирок вот, и положить кладку. А мы тем временем вам и покажем, вот, как делаем мы и как делали до нас. Вот. Видите, все не смазано, замазано. Вот, там даже уже и паутина образовалась на этих сталактитах. Вот. Это вытяжка. Вот. Видите, сколько грязи там. Ну, сама чуть получше. У нас здесь еще будет ставиться гильза. Этот канал, наверное, заложим, потому что если это не тянет воздух. Тянет вот с нашего камина и с вытяжки. Я думаю, что вытяжка с кухни. Так, а Эдик тем временем ложит угловой кирпич. Давайте проконтролируем, как он ложит вместе с вами. Он уже, в принципе, со мной клал кладку. Мы делали с ним беседку. Это в 2014 году, 4 года назад. Вот, он клал столбики. Вот, красиво так. Природа. Скоро уже будет, наверное, дождик. Обещали сегодня к вечеру дождь. Тут очень так опасно ходить. Щиты облегченные, сама площадка.
Вот Эдик проверяет все, чтобы было строго по уровню и все правильно. Потому что это уже ряд и последний сюда положится. Завтра тут и колпак, в нем вырежется отверстие под гильзу. Вот. Ну все. Как у нас там получается кладочка? Ну, красиво, нормально. Кирпич, робан, клинкер. Хороший кирпич. Все, оставайтесь с нами. Ребята, сделали мы уже вчера трубу. Положили еще 6 рядов кирпича. Поставили сам уже колпак. Вот, на болты. Они вот здесь и вклеены на клей, чтобы уже держались мощно. Также вставили гильзу и положили сюда куски нержавейки, чтобы сюда не заметал снег. Также взяли вот тут на герметик все. И у нас уже получилось выше конька где-то на 50-55 сантиметров. Вот. Сам колпак где-то получается 10 и плюс 40 крыша, и здесь где-то 20. Вот. Мы снизу пропиляли, тяга нормальная, все у нас и в порядке. Сейчас мы будем разбирать и леса. В последний раз их снимем, эти красавцы. Высота большая, вот. Будем стараться и аккуратно. Вот. Ну все, ребята, оставайтесь с нами. Нам завтра еще осталось сделать по круге и уже вместе с вами затопим, проверим. Мы вчера уже топили и камин до сборки и тесов, чтобы и все проверить, или все в порядке. Разобрали теса, вечером еще и вместе с вами затопим, проверим. Также уже сделали такие вот полукруги. Вот это и шаблоны, по которым будем класть вот наши кирпичи. Вот. Кирпичную будем делать стенку. Это получается у нас будет верхний ярус. Вот. Один, это наш будет нижний. Я отступил по 18,5 сантиметров. Вот. И здесь до края иллюмината где-то осталось 2,5 сантиметра. Это я сделал для того, чтобы сюда еще вырежется торцовочный и кирпичик в виде плитки и приклеится, и чтобы начинание было от края плитки. Вот. И то же самое сделали вот здесь. Этик уже обклеил все это скотчем и вырезали верхние шаблоны. Вот. Мы уже их сюда сверху положим. Это широкие, нижние. Вот. Вырезали такие сюда и шаблоны, мы их и поставим, и по ним будем стягивать уже лекалами. Я вам уже и покажу чуть попозже. Все, оставайтесь с нами. Мы сделали вот и боковые эти вот крылья. С кирпича выложили стеночку и не доходили вот до этой плоскости, которую и выставили снизу где-то около сантиметра, чтобы уже и оставить на штукатурку. Штукатурили смесью Робранд. Да, Эдик? Вот, сделали также сверху, и вот здесь то же самое. И сейчас специально для вас, вчера мы шапились вот, и растопили, проверили, вот, а сегодня уже не торопясь, будем для вас и разжигать наш камин. Ну что, Эдик, давай пробовать. Давай. На улице сильный ветер, сильнее, чем и вчера был. Вот. Попробуем, как тянет. Задвижку мы открыли, да. Вот сейчас мы ее пока обрезали сюда и потом приварим круглый штырь и к нему наш шарик. Вот эта штука, которая регулирует саму и задвижку, на нашем коробе будет казаться сильно и массивной. Мы ее обрезали. Вот.
А тем временем Эдик уже начинает разжигать сам камин. Топка довольно глубокая, потихоньку уже горит, уже начинает гудеть. Дрова и сухие, вчера были мокрые, взяли у соседа дрова. Вот. Камин начал гореть. Кажется, как будто сейчас взлетим. Вот. И здесь у нас стоит дроссельная рычажок дроссельной из ослонки. Вот. Это в этом положении он открыт, в этом закрыт. Вот. Ну, горит он отлично, красиво. Мы вот ее сейчас ее растопили не на задней и стенке зуба, а распилили спереди, чтобы и проверить, насколько он и максимально может вытянуть. Вот, ну, как видите сами, горение довольно-таки хорошее. Зуб я там сделал двойной, это получается у нас идет на задней стенке. А вот там, если видно, сверху, вот, я уже сделал сразу с перемычки. Мы сделали перемычку на шпильке и посадили, и сразу не сделал уклон. Вот. Как видно, у нас получается идет задняя стенка, и потом уже и отбивает это и передняя, и идет во боковых и сужение. Это уже получается как бы 4 зуба. Вот. Горит отлично. Здесь у нас идет и выход подачи воздуха с улицы. Это слева, а это справа. Еще на задней стенке там 4 отверстия. Вот, ну горит отлично. Вот, горит отлично. Когда дрова сухие или что, то никакого дыма не было. Ну да, когда и сырые дрова, то видно, что дым идет серый или такой темно-серый. А когда дрова и сухие, и идет полное и сгорание, и при условии, если идет хорошая подача воздуха в камеру горения. Вот. Ну что, Эдик, можешь и прикрыть, да, и посмотрим сейчас, и откроешь подачу. Откроем. Нет, которая с улицы. Вот, и уже лучше. Оттуда пошел и отсюда. Сейчас и выйдем на улицу и посмотрим, как дым идет с трубы. Вот, мы вложили 6 рядов и кирпича, положили колпак, в нем мы прорезали овальное отверстие, вывели гильзу выше и одели колпак для гильзы. Ну, немножко видно, дым идет. Да, дым идет. Вот и хорошо, что мы вчера и успели разобрать и леса, и потому что сегодня на улице сильный ветер. Ну, пойдемте вместе с вами еще в дом и посидим около камина. Камин потихоньку догорает. Тяга в нем отличная. Вот. Можно в нем зимой жарить шашлыки. Вот. Ну все, ребята. Всем спасибо за просмотр. Я думаю, вам наше видео и понравилось. Если кому видео понравилось, ставьте лайки. Завтра мы с Эдиком едем на конференцию в Минск. Будут и встречаться и печники, выступать со своими и докладами. Также приедет из Нижнего Новгорода Александр и Сидельников, он же и Заросовый. Также вместе с ним приедет и Васильевич Александр Красильников, самый известный печник на всем постсоветском пространстве.
который дал сильный толчок печному делу. Вот, мы завтра уже с ними и встретимся. Конференция началась уже сегодня, но нам нужно было срочно и доделать этот и камин, что приехал деревщик и уже сделал вот эти полочки. Вот мы уже и в субботу и приедем. Вот. Если на конференции нам понравится, мы останемся на субботу, а если что-то, приедем уже и в понедельник, уже все обтянем здесь и сеткой, сделаем, вот, и вместе с деревщиком померяем эти полочки, и он уже их будет делать. Ну все, ребят, всем и спасибо за просмотр, не забывайте ставить лайки, подписывайтесь и на мой канал. Все, всем пока и до новых встреч. До свидания. Что, мы справились, да? Успели. Писачка еще втянуть не мешало. Ну мы втянем, мы что бока сразу. Ты тебе ж надо и затянуть на эти, Ну да. перетянуть все, выровнять.